Приветствую вас, зрители моего канала. Легендарный грузовик Трудягу ГАЗ-53 помнит, наверное, каждый водитель. Ведь это был самый массовый грузовик на территории Советского Союза. Общий выпуск 1961 по 1993 год в количестве свыше 4 миллионов штук говорит сам за себя. Но мало кто из водителей знает, что на Горьковском автозаводе, кроме стандартного капотного грузовика, велась разработка бескапотной модели, способный буксировать полуприцепы грузоподъемностью до 6 тонн по дорогам с твердым покрытием. Будущий грузовик решили создавать на базе шасси нового ГАЗ-53, только с некоторыми изменениями под нужды тягача. Для лучшей маневренности и более оптимального распределения веса по осям рама была укорочена по сравнению с рамой ГАЗ-53. Силовым агрегатом послужил все тот же установленный на ГАЗ-53 бензиновый V-образный 8-цилиндровый двигатель ЗМЗ-53 мощностью 115 лошадиных сил, способный разогнать тягач до 85 км в час. В паре с ним работала четырехступенчатая механическая коробка передач с синхронизаторами. Далее крутящий момент через вал открытого типа передавался на задний ведущий мост, полностью унифицированный задним мостом автомобиля ГАЗ-53, и который крепился к раме при помощи продольных полуоптических рессор. Передний мост по габаритам и силовым сечениям унифицирован с балкой от ПАЗ 652, и кроме продольных полуэллиптических рессор, закрепленных в резиновых подушках, имел телескопические амортизаторы, а сами поворотные кулаки были усилены. Передние односкатные и задние двускатные колеса также заимствованы от автомобиля ГАЗ-53 и имели барабанные тормоза с гидравлическим приводом и вакуумным усилителем для снижения усилий на педаль тормоза. Самую заметную часть тягача, бескапотную цельнометаллическую двухместную кабину, долго искать не пришлось. Ее полностью заимствовали от автомобиля ГАЗ-66, что обеспечило рациональную для сидельного тягача компоновку, улучшила обзорность места водителя и маневренность. Также опрокидывающая вперед кабина обеспечила свободный доступ к двигателю и узлам трансмиссии. Управление тягачом с места водителя осуществлялось при помощи руля с глобоидальным червяком с трехгребневым роликом, а сам вал руля выполнен разрезным, с двумя шарнирами, ввиду откидывающей вперед кабины. Для буксировки полуприцепов было предусмотрено заимствованное у ГАЗ-51П сидельно-прицепное устройство, и где с данным тягачом использовались различные полуприцепы, такие как самосвальный ТМЗ-879 с двумя платформами и боковой разгрузкой, бортовой ГАЗ-707, 5-тонный рефрижератор АДАЗ-826 и цистерна. Построившие два опытных образца, заводчане приступили к их испытаниям. Тягач обкатывали как по асфальтированному шоссе, так и по заснеженному. Еще в зимнее время проверялась возможность запуска двигателя при низких температурах. И хоть в ходе испытаний тягач бескапотной компоновки и показал свои преимущества в виде лучшей маневренности и лучшего обзора дороги, не обошлось без конструктивных и узловых проблем автомобиля. Главной проблемой оказалась кабина от ГАЗ-66. Она была слишком неудобной для региональных перевозок, а теплоизоляция в зимнее время оставляла желать лучшего. Не на высоте была и его проходимость, а также динамические и тяговые качества, ввиду не очень мощного двигателя. И после некоторых доработок обновленные тягачи приступили к дальнейшим испытаниям. Но при этом оставили кабину такой, как есть, посчитав все неудобства, связанные с ней, незначительными. Но даже доработанный ГАЗ-53П, несмотря на исправленные ошибки и положительные отзывы хлопководов, с которыми тягачи проработали некоторое время на испытаниях, так и остались всего лишь опытными. И неизвестно, что послужило этому. То ли неспешность руководства финансирования данного проекта, так как считало, что он будет не востребован в народном хозяйстве, то ли так и оставшиеся неисправленные многие конструктивные и узловые недоработки. История, увы, об этом умалчивает. И если мой ролик вам понравился и был полезен, не забываем ставить лайк под этим видео. Также приветствуются ваши комментарии. Желаю вам всего хорошего. Пока-пока.